Попов Дмитрий, июнь, Россия, воскресенье. Рассвет в объятиях тишины. Осталось хрупкое мгновение до первых выстрелов войны. Через секунду мир взорвется, смерть ведет парад алле. И навсегда погаснет солнце для миллионов на земле. Безумный шквал огня и стали, два супербога, Гитлер, Сталин, а между ними страшный ад. Июнь, Россия, воскресенье. Страна на грани, быть не быть, и это жуткое мгновение нам никогда не позабыть. Юлия Друнина, бинты, глаза бойца слезами налиты. Лежит он напруженный и белый, а я должна приросшие бинты с него сорвать одним движением смелым. Одним движением, так учили нас, одним движением, только в этом жалость. Но встретившись со взглядом страшных глаз, я на движение это не решалась. На бинт я щедро переки сплела, чтоб отмочить его без боли. А фельдшер все становилась зла и повторяла: «Горе мне с тобою, так с каждым церемонится беда, да ему лишь прибавляешь только муки». Но раненые метили всегда попасть в мои медлительные руки. Не надо рвать приросшие бинты, когда их можно снять почти без боли. Я это поняла, поймешь и ты. Так жалко, что в науке доброты нельзя по книжкам научиться в школе.